Слушайте, а ви, звичайно, не знаєте, а що сталося з Путіним? А з ним явно, щось це вийшло. Бо ну, не може чоловік просто так взяти і помінятися. От просто так, да? Бо вже людина як людина. Три роки, а по суті, всі 11 років воював як рицарь, пальцем нікого не тронув, хоч на ікону рисуй, і вдруг, Ні, ну з ним явно, що то случилось. Я от прям волноватися вже за нього починаю, і не один я. У нас таких ну, минимум двое в этом мире, кто это заметил. Больше, я думаю, никто. Все остальные так это знали. Он совсем сошел с ума. Трамп обрушился с критикой на Путина после крупнейшего удара по Украине. Президент США Дональд Трамп в резких выражениях раскритиковал российского президента Владимира Путина после массированного удара по Украине, жертвами которого в воскресенье стали 12 человек. Трамп и ранее осуждал Путина, а сейчас его слова прозвучали на фоне попытки начать мирные переговоры в Стамбуле. Я недоволен тем, что делает Путин. Он убивает множество людей, и я не знаю, что, черт возьми, случилось с Путиным, сказал Трамп журналистам в аэропорту перед посадкой в самолет по пути в Вашингтон. Я давно его знаю, всегда с ним ладил. Но он посылает ракеты на города и убивает людей, и мне это совсем не нравится. А раньше, получается, нравилось? Ну, не настолько, чтобы так прям не нравилось. Во всяком случае, вашей дружбе, вашим теплым отношениям это нисколько не мешало. Бо Вин, Путин все это время был нормальный. А тут, ну, прям с ума сошел. Вот что случилось? Президент США также сказал, что рассматривает возможность ужесточения санкций против России. Я не знаю, что с ним не так. Что, черт возьми, с ним случилось, верно? Он убивает много людей. Я недоволен этим, заявил он. Ну, не так, чтобы уже прям и недоволен. Не Раз... Вы еще только рассматриваете возможность ужесточения санкций. То вы, ну, может, нам прямо скажите, сколько людей еще Путин должен убить, чтобы начали наконец-то рассматривать не, не свои отображения в зеркале, а хоть какие-то санкции. На какие, я так понимаю, Путин еще не наработал, бо, ну что он там работает, ну что. Ну убивает людей, убивает массово, Ну нельзя сказать, что больше, чем всегда. У меня всегда были очень хорошие отношения с президентом России Владимиром Путиным, но с ним что-то случилось. Он совсем сошел с ума, написал президент США. Он напрасно убивает множество людей, и я говорю не только о солдатах. Ракеты и беспилотники обстреливают города Украины без какой-либо причины. Как это без причины? Ну должна ж быть какая-то причина даже у сумасшедшего. Ну хоть какая-то, вы ее еще не нашли, нет? Вот даже просто убивать ради убивать тоже годится. Я даже не прошу, чтобы вы ради такой мелочи переглянули там, как то свою дружбу. Ну просто, ну хотя бы озвучьте нам, ради какого ляда нас тут вообще убивают. Вы не поверите, нам это просто интересно. Я всегда говорил, что ему нужна вся Украина, а не только ее часть. И, возможно, мы сейчас видим этому подтверждение. Но если он это сделает, это приведет к краху России, добавил Трамп. Не, ну такими темпами, как вы на него воздействуете, мечтать еще про какие-то... Крах Путина точно не надо. Если до вас только сейчас начали доходить истинные намерения Путина. А значит, вот эти все ваши попередние попытки схилить нас на то, чтобы мы щедро поделились с ними своими территориями, мы можем успешно выкидать мусорку. Да, то есть считать, что вот это все время мы потеряли. Но до Трампа дошло, ну как дошло? На какую-то двухминутную резкую эмоциональную реакцию точно хватило. Ну, все. Можете спокойно идти себе играть дальше в гольф. Извините, что мы отрываем вас от таких важных дел. Воно, бы, конечно, и Путина нылощным было бы сейчас успокоить, что що... дедушка просто погорячився. Не обращайте внимания. Спокойно убивайте себе дальше. Трамп пригрозил Путину фразой из плохого боевика. Трамп заявил, что президент России играет с огнем. Дональд Трамп посвятил угрозам в адрес России еще один пост в своей соцсети True Social. На этот раз он написал, что президент Владимир Путин играет с огнем, а также выразил мнение, что с Россией произошло бы много плохих вещей, если бы не его Трампа покровительство. Путин не осознает, что если бы не я, с Россией уже произошло бы много действительно плохих вещей. И я имею в виду действительно плохих. Он играет с огнем, говорится, в посте президента США. Ух ты, ба! Не отпустило, не? Два дня! Два дня не менять свою точку зрения. Это точно той Трамп, якого мы знаем? Это он, он. Не, он. Он, серьезно. Дайте сюда лучше тех, кто спорил со мной, что он про путинская прошмандовка. Идите теперь самим Трампом спорьте. Он вам, по сути, явку с повинной написал. Що він все це час, кришував сумасшедшого Путіна. І якщо б не він, навіть спорити не буду, б не він, то ну, Путіну не значить, що наступив би повний трендець, а ну, йому дійсно було б серйозні, хоча б як то. А так що так, так у нього все норм. Йому твій фоновий тренд, не то про що ні граму не мешає. Wall Street Journal. Трамп готовится ввести санкции против России в ближайшее время. Глава США сильно недоволен действиями российского коллеги. Источники, близкие к американскому президенту Дональду Трампу, утверждают, что лидер готовится ввести санкции против России на текущей неделе, поскольку он недоволен продолжающимися атаками на Украину и медленным прогрессом по мирным переговорам. Республиканец хочет оказать давление на Владимира Путина, чтобы побудить его пойти на уступки и принять 30-дневные прекращения огня, сообщает The Wall Street Journal. Не, чуть, чуть, не, не двигайтесь. Та да, вы все вы, Сольда филиппа ну что вы дергаетесь, а как я? Колян, пальцы с носа в, в, высунь. Не спугните меня Трампа сейчас. Он готовится. Ему 11 лет, бачите, ну, не хватило для того, чтобы понять, что вообще происходит, с кем он имеет дело, а готовится он. Готовится оказать давление. Ну, давай, да вы уже, да вы. Подобная новость появилась вскоре после выпада Трампа в адрес российского лидера в соцсетях. Он назвал Путина абсолютно сумасшедшим и заявил, что его желание взять контроль над всей Украиной приведет к краху России. Трамп также устал от мирных переговоров и подумывает о том, чтобы отказаться от них вообще, если последний рывок не сработает, сообщают источники. Так вы же на прошлой неделе сейчас их переговоров выходили куда-то. З усіма ще так чемно попрощались, Після того шикарного розговору з Путіним. Так нікому не обяснивши, чим же ж він був таким шикарним. Один Путін поняв, і поняв все правильно. Тут же, як жахнув по Україні со всіх стволов, і як отримав в ответ за це, як отримав цілих два гнівних поста в інтернеті, яка то прям нечувана дерзость со сторони Трампа. Я думаю, що він час. Ну поймаешь, что ну, наверное это перегнув палку и ну, просто так чисто по-человечески выбачиться перед Путиным за вот эту нечуванную дерзость. Это момент, который связан с эмоциональной перегрузкой. В Кремле прокомментировали пост Трампа, который написал, что Путин сошел с ума. Пост президента США Дональда Трампа, в котором он раскритиковал Владимира Путина из-за ударов по Украине, связан с эмоциональной перегрузкой, заявили в Кремле. Начало переговорного процесса, для которого американская сторона приложила очень большие усилия, это очень важное достижение. Мы действительно признательны американцам и лично президенту Дональду Трампу. Конечно, одновременно с этим это очень ответственный момент, который связан с эмоциональной перегрузкой всех абсолютно и с эмоциональными реакциями, сказал пресс-секретарь российского президента Дмитрий Песков, отвечая на вопрос журналиста о реакции Кремля на пост Дональда Трампа в соцсети True Social. Ну все, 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 перестаньте, ну все, у Трампа уже все потекло, он уже такой размяк, разжалостливый все-таки, прям зашарив все-таки. А если у Путина еще хватит ума, его по телефону сейчас набрать и засунуть ему парочку комплиментов таких жалостливых. Трамп еще трижды пожалеет, что на таких абсолютно достойных людей таким буром попер. Які, ну, бачите, они на него даже не обиделись, наоборот. Защищают и себе, и его. Песков добавил, что вместе с тем президент Владимир Путин принимает те решения, которые необходимы для обеспечения безопасности нашей страны. Комментируя удары по Киеву в последние дни, Песков назвал их ответом на украинские атаки. Мы видим, как украинцы бьют по нашим объектам социальной инфраструктуры, мирной инфраструктуры. Это ответный удар. И удар как раз по военным объектам, по военным целям, сказал Песков. Также он сообщил, что российский проект меморандума украинской стороне пока не передан. Работа над ним продолжается. По словам Пескова, это серьезный документ, который требует тщательной выведения. И подготовки. Так, Трамп, я уже думаю, понял свою ошибку, что ну, россияж не просто так понамагать. Она просто устала от наших постоянных атак. Это нас надо ругать за то, что мы у них там каких-то мирных жителей убиваем. А они у нас исключительно тех, кого надо. И сейчас они подготовят меморандум. Який Трамп вот так сходу, даже не читая, сразу понравится. Он называет чудесным, прекрасным. Тут же начнут схилять нас, подписать вот эту всю бредятину. И независимо от нашей реакции, дальше там хоть трава не растет. Путин для уверенности проведет еще одну массированную атаку. За что вполне возможно получит еще один гневный пост в интернете. Трамп там и... Руками щось помахає, там і, і, і успокоїться. Бо, ну, ти, ти, а куди спішить-то? Куди спішить? Спіши? Він вполне можна подумає про введення санкцій, потом ще раз подумає, а потім засне і успокоїться. Косачев призвал Трампа перестать верить всему, что льют в его доверчивые уши. Заместитель председателя Совета Федерации отметил, что президент США часто выносит на публику слова, впечатления и эмоции, воспринятые от предыдущего собеседника. А я же говорю, ему надо побольше с Путиным общаться, то ему расскажет. И про Рюрика, и про в половцев А выгребать вот это все все равно нам. От ви замітили, кстати, заметили, що після кожного їхнього сюсюкування, після кожного, на нас обрушується очередний огняний вал. Це прям традиція вже якась. А то, що Трамп після того там, яку топіну пускає, так хто про це знає? Госпропаганда скрыла от россиян заявление Трампа о сошедшем с ума Путине. Российские федеральные телеканалы, государственные агентства и контролируемые интернет-издания не стали освещать заявление президента США Дональда Трампа, назвавшего Владимира Путина сумасшедшим и обещавшего усилить санкции против России после очередного массированного удара вооруженных сил РФ по украинским мирным городам. Как обратило внимание агентство, пропаганда предпочла сосредоточиться исключительно на критике президента Украины Владимира Зеленского, которая также содержалась в комментарии Трампа. Ну вот что-то Знають, що то знають там про які-то психи Трампа. Ну вони думають, що то він Зеленського сумасшедшим назвав. І це, в принципі, правильно. Правильно. Не, не переубіждайте їх, ви ж Трампа знаєте, він одхотчивий. Він через пару днів забуде, що він там позавчора говорив. І, і все. А далі, ну, а далі, якщо хочете знати, що буде далі. Беріть любий анекдот про Брежнєва і будете знати, що буде далі. Хотя, ну, конечно, сравнение с Брежневым, может, не совсем корректно Учитывая, во сколько лет Трамп вдруг президентом стал, так Брежнев к тому времени давно помер.